Ух ты! Привет. Ням-ням. Ням-ням. Хоть бы кто обнял. Сирота я, сирота, сиротенушка, одинокая в поле пылинушка. Ты меня спросишь, как я себя чувствую, а я тебе скажу, я самый больной в мире человек, и мне больше ничего не надо, кроме, может быть, какой-нибудь торт огромный, гору шоколада и, может быть, какой-нибудь прибольшой-большой кулек конфет. Все.